Конь пасется. Сам отпустила. Как-то его позвала. Он вроде бы шел ко мне. Потом начал жевать. Не дошел чуть-чуть. Ну, естественно, достала вкусняшечку. И тогда мы дошли до меня. Дала вкусняху. Довольный, конечно. Я говорю, пошли дальше, там тенечек и травы полно. А то тут у нас везде трава уже паленая. Ну и поле, он, видите, все желтое. И трава такая же. Обычно на солнце. А солнце тут везде солнце. Так, пошел сикать, наверное. Да? Какашки. Ну что, в какашках вкуснее, что ли? Там столько травы было, а ты в какашки залез. Ай-яй-яй, еще белого какой-то фигни насобирал на морду. Да, кто знает, что это за белая штука на траве. Это не плесень случайно на некоторой. А-а-а, мы писаем. Видите, какой умный конь. Он зашел в навоз, чтобы сходить в туалет. Кстати, в дневнике он точно так же делает. То есть он в навоз выходит. Что там, бархат? Ничего там нету, кушай травку. Барик, ну что ты там увидел? Дикообразов? Ай-яй-яй, давай кушай. Иди кушать травку, иди. Иди, малыш, кушать. Так, только не бежать. Бари. Бархат. Ой, возьму тебя на всякий случай. Что там увидел? Что там? Ну, красавец. Что ты там увидел? Ну, где там? Ну, если там вдалеке какая-нибудь собачка, ну, это же вообще на километры. Или ты побегать хочешь? Где тут побегаешь? Ну? Скажи, я налопался, ведите меня домой. Нет, скажи, не ведите домой, а давайте погуляем, побегаем. Блядь, белая это какая-то штука на траве, налет какой-то бывает. Мне кажется, это... Да не оступай же ты, аккуратней. Мне кажется, это плесень. Кто скажет? Вот я сейчас ее найду. Ну, такую траву он, в принципе, не ест, но она в нее вытирается, идет и... Вот. Блин, видно, не видно? Вот, какой-то налет такой дурацкий. Причем у нас в лесу повсюду этот налет. Поезд едет. Да, представляешь, поезда тут ходят. Эх, какая зараза села на тебя. Не боись. Пошли пройдемся. Там вон, глянь, какая трава классная есть. Пойдем? Пойдем еще пройдемся? Барх, пошли, там еще травка есть. Вкуснее этой, пошли. Пойдем. Пойдем, Бористо. О, вот еще трава какая классная. Ну, это, наверное, не очень классная. Ну, ладно. Она, по крайней мере, зелененькая. А то там везде она уже не зелененькая. Да, здесь такие колдобины. Если ездить, я не знаю, как тут можно ездить. Тут прям вообще колдобины. Тут, наверное, не стоит этого делать. Чё ты стал? Бархат. Бархат. Бархат.